Всем привет! Вы на канале Дело Мастера Боится. В этом видео я расскажу, как зарядить после глубокого разряда аккумуляторы литий-ионные 18650. Мои аккумуляторы сняты с батареи ноутбука и имеют модификацию Samsung ICR 18650-26H. Но принцип их зарядки одинаковый. Они имеют довольно симпатичный внешний вид, еще не очень старые, но устройство зарядное почему-то не захотело их заряжать. Как видите, зарядное устройство включилось, но индикации зарядки этих аккумуляторов нет. А в моей батарее, скорее всего, меньше, поэтому необходимо взять тестер и замерить текущее напряжение ваших аккумуляторов. Здесь 0, 0,03, почти нет. И здесь тоже 0. Для зарядки аккумулятора нам понадобится старое зарядное устройство от телефона, который выдает напряжение 5 вольт, проводочек с крокодильчиками или неодимые магнитики и небольшой резистор. Я буду использовать еще советского производства. Этот резистор нужен для защиты блока питания в случае коротко замкнутого аккумулятора. Ток заряда аккумуляторов не должен превышать 50 микроампер, поэтому подбираем сопротивление в зависимости от напряжения. Сейчас на моем аккумуляторе напряжение 0 вольт, напряжение, подаваемое блоком питания, 5 вольт. Следовательно, необходимо 5 вольт разделить на 50 микроампер и получим величину нужного сопротивления. Я использую резистор МЛТ с сопротивлением 100 Ом и мощностью 0,5 Вт. Припаиваем резистор до плюсового вывода блока питания. Затем подсоединяем два провода. Я использую крокодильчики для удобства. Соответственно, красный к плюсу, а черный к минусу. И подключаем электропитание, соответственно, черный к минусу. Здесь у меня есть небольшие напайки от батареи. Если таких напаечек нет, нечем взяться, то можно использовать обычные магнитики неодимые. Проверим напряжение, которое подается от блока питания. Почти 5 вольт. При заряде необходимо пробовать резистор на предмет его нагрева. Если он не греется, то цепь не замкнута и аккумулятор должен потреблять ток, или же он разомкнут. Вот прошло 5 минут и необходимо проверить, поднялось ли напряжение на заряжаемом аккумуляторе. Отключаем источник электропитания и замеряем. Напряжение не поднялось и находится в нулевой отметке. Если напряжение на аккумуляторе 0 вольт и он не хочет заряжаться, не спешите его выбрасывать, его можно еще попробовать отремонтировать. Дело в том, что в верхней части на плюсовом контакте находится специальная мембрана, которая защищает зарядку от взрыва аккумулятора. И в случае, если давление поднимается внутри аккумулятора, она отсоединяется и отсекает плюсовой контакт от цепи. Берем щуп тестера или зубочистку, можно большую иглу, и заводим ее вот это маленькое отверстие. Они есть по всему периметру. Нажимаем в эти отверстия по всему кругу, пока не будет характерный щелчок или шип. Вот, зашипело. Все, мембрана внутри стала на свое место, и этот контакт должен быть подключен. Снова замеряем напряжение на аккумуляторе. Оно равно нулю, потому что он долго хранился разряженный. Необходимо дать ему стартовый заряд. И снова подключаем источник электропитания к контактам аккумулятора. Прошло полчаса, и можно проверить, какое же напряжение на аккумуляторе. Напряжение 3,6 вольта, значит можно аккумулятор ставить в стартное зарядное устройство. Зарядное устройство начало определять аккумулятор и пошел заряд. Значит, этот аккумулятор уже можно смело использовать. Таким способом можно зарядить многие аккумуляторы, которые глубоко разрядились или же не хотят заряжаться. Эти три аккумулятора, снятые с батареи ноутбука, оказались после ремонта полностью рабочими и иметь хорошую емкость.
Вы были на канале Деломастера Боится, смотрели видео о том, как зарядить аккумуляторы, если они глубоко разрядились или не хотят заряжаться. Пишите свои комментарии и замечания, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами, всем пока!